Ребят, всем доброе утро. Вот такая у нас движуха. Сейчас прогреваемся и мчим на загрузку. Машину вчера так и не помыл. Сегодня не холодно. Показывает минус 12, ощущается как минус 20. Короче, водички взял. Попозже там где-нибудь стекла помою. Мыть не буду. Тут конкретная чача. Машина вся. Машина вся вот в этой чаче. Труба дело, да. Сейчас звонил мужик. Надо прямо сейчас. Я говорю, прямо сейчас не могу. Могу, говорю, только вечером. Прямо сейчас я еду загружаться. Всем приятного просмотра. Все, давайте смотрим, ставим лайки, подписываемся. Пишем обязательно комментарии. Без комментариев очень скучно, вот честно. Чему-то пришла пизда. Я даже знаю чему. Я уже смотрел, ебать. Клепка оторвалась нахуй там на будке. Сейчас на месте доеду. На трассе тут нигде не встанешь. Сшибут нахуй. Вот коттеджный поселок Николина гора. Здесь даже на въезде надо кузов открывать. Все сиротинушки здесь. Место, конечно, шикарное. Короче, я уже починил эту штуку, там загнул ее. Это надо, когда тепло будет, нахуй, залазить и пробовать как-то шуруповертом нахуй прикручивать там все. Клепки сорвались. Нижняя часть будки получается. Там планка такая, уголок. Ну, сейчас подъедем на загрузочку. Там что, если можно будет подснять, я подсниму. Ну, тут навряд ли дадут снимать. За это видео нахуй телефон мне отобрали. Такое палевое, бать, она просто сейчас завалится нахуй. Вообще. Короче, ебать, тут даже дворецкий у них свой есть. Вообще в ахуе. Живут же, сука. Просто я боюсь снимать, нахуй. Ебать, тут сейчас два, нахуй, на этих, на снегоходах, ебать, как проскочили тут, ебать, крутые, пиздец. Первый раз вижу, такой замок по отпечатку пальцев открывается. Незнакомый мне откроет. Так, ну все, загрузили меня. Едем в Тимоново. На дачу на какую-то. Там меня выкинут. А там до дома у меня 30 километров. Может 40 от силы. Едем потихоньку, там цветок в конце поставили. Короче, у этих миллиардеров тут снимать вообще нельзя было. Ну, природа, конечно, тут коттеджный поселок Николина гора. Все сосны. Такое палевое же часто ездит под этими соснами. Воздух тут, конечно, совсем другой. Сейчас что будет там по трассе. Сейчас, наверное, по Новой Риге доскочим до Ацкады и по Ацкаду попрям. Слева озеро Сенеж. Мы в Солнечногорске. Уже разгрузились. Такое озеро приличное.
вода синежская. Ох, колея какая. Козель не любит колею. Ай. Здесь вот этот ремонт уже что-то года 2 назад я сюда ездил, как они ремонтировали, что-то они все забросили. Когда деньги украли, как всегда. Ну тут живет там в этом вагончике. Туда ехал, рыбаки вон там сидят 2 человека, что-то никого нет вообще. Видать, не клюют. В общем, ребят, забрал 8. Ребят, ну все, я заправился. На 200 получилось. 72 литра. 290 я проехал за 2 дня. Сбрасываем. Получается, вчера 16 500 чистыми забрал. Сегодня забрал грязью 8. 200. Короче, 24 400 за 2 дня. Ну, правда, таскал вчера. Подустал маленько. Но ничего. Я бы каждый день таскал. Что-то пока на завтра тишина. А мне так надо срочно 80 тысяч заработать. Это не есть, не пить. И осталось у меня ровно 6 дней до первого платежа. На 7-й день ипотека. Надеюсь, все получится. Обычно же, если долго мучиться, то по-любому все получится. Все, ребят, всем спасибо за просмотр. Всем пока. Сегодня такой ролик лайт. Пишите комментарии. Всегда с удовольствием отвечу. Все, всех обнял, ушел.